Тукан – это крупная и яркая птица, обитающая в тропических районах Южной и Центральной Америки. Отличительной чертой тукана является его большой, ярко окрашенный клюв, который сочетает в себе красные, желтые, зеленые и синие цвета. Туканы живут в лесистых районах, питаются в основном фруктами, но иногда едят и мелких животных. Эти птицы ведут социальный образ жизни, так как они живут стаями. Полет туканов не очень маневренный и быстрый. Продолжение интересного видео о животных. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал.